Сегодня инспектировали жителей улицы Токарева. В этой квартире за тепло задолжали больше двух тысяч гривен. Хозяин умер два месяца назад. Его сын пообещал вернуть деньги. В этот раз имущество описывать не стали. Документов о том, что задолженность по квартире, по теплосети, в квартире нет. Мы их не получали. Я периодически звонил из России брату и спрашивал. Он мне сказал, что ничего не присылали. Если бы были эти документы о том, что деньги, задолженность была бы... Мы по эту проблему решили. В данном случае э, семья умершего должна была предоставить все необходимые документы к нам в службу, то есть свидетельство о смерти и так далее. Э, в случае предоставления таких документов э, данное лицо убирается с числа потребителей. Сначала абонентам предлагают заключить договор рассрочки. Это позволит долги погашать частями. Если ежемесячно данное лицо погашает задолженность, то э, с течением времени долг уменьшается, и, естественно, мы исковое заявление не подаем исполнительной службе рассказывают: сначала абонентов о задолженности уведомляют, затем описывают имущество. Если двери не открывают, повестки передают через соседей. За долги у людей могут изъять бытовую технику, а также арестовать жилье и автомобиль. Добавила Ирина Дончук. Автомобиль объявляется в розыск. При наличии автомобиля реализация происходит. Если налаживаем арест на квартиру, значит с квартиры арест не снимается до тех пор, пока мисс не оплачет полностью долг. Нотариус не даст согласия на продажу, на переоформление или дарение квартиры. Рейды проводят еженедельно. Сегодня обошли больше 20 адресов. Исполнители арестовали автомобиль. Долги восьмерых абонентов удержат из заработной платы и пенсии. Александр Бойко, Роман Громняк, Владимир Дебриков, Панорама.